Дорогие уважаемые телезрители, в эфире телеканала Миколаев программа Горячая линия. У студии для вас работает Луиза Гериомина, мои приветствия. И наш сегодняшний гисть голова Миколаевской области администрации Вадим, Вадим Иванович. Вадим Иванович, добрый вечер. Добрый вечер. До дня внеочередных выборов в Верховную раду Украины осталось три дня. Что бы вы хотели сказать жителям Николаевской области накануне выборов? Но, в первую очередь я хотел бы попросить всех прийти на выборы 26 октября, проголосовать за будущее Украины. Вот. Я готова читаться о проделанной работе, о местными органами власти, о сприянии в подготовке дня выборов. Вот. Я заверяю то, что все участковые комиссии... Будут открыты и работать, и уже приступили к работе. Выдаются бюллетени с 23 числа, обеспечены полностью техническими, э, техническим, техническими всеми вещами, которые необходимы от компьютеров до транспорта, как ДВК, так и ОВК. Поэтому я надеюсь, что выборы пройдут демократически. Вот мы получим новый парламент, демократический парламент, проевропейский парламент, который будет работать на Украину и украинцев. Вадим Иванович, какие настроения у жителей нашей области в отношении той ситуации, которая сейчас сложилась в стране? Патриотические настроения. И сегодня люди объединяются вы знаете, вот вокруг людей, которые готовы сегодня сражаться, которые готовы сегодня бороться за Украину, за Николаев, Николаевскую область, вы видите, какое количество волонтеров, которые объединяются в группы, волонтерские движения, помогают сегодня государству, потому что действительно государство, армия в лице очень были слабые на протяжении всех 23 лет, только разворовывали, грабили армию, превращали, делали все для того, чтобы она была слабой. Поэтому сегодня наши люди, Николаевцы, жители области, довольно-таки настроены патриотично, готовы работать на Украину, на Николаевскую область, делают все для того, чтобы улучшить уровень жизни контролируя в то же время власть. И вы, если помните, мы вместе с волонтерами, с обычными людьми проверяли бомбоубежища, которые находятся как в городе Николаеве, так и в других городах нашей области. Это сплочает, конечно, сплач... и, ну, на мой взгляд, эти люди, вот за такими людьми будущее, и они готовы строить сегодня демократическое европейское государство. Насколько сейчас ситуация в нашем регионе контролируется областной властью? Вы знаете, ситуация на самом деле в Николаевской области стабильна, платятся налоги, выплачиваются заработные платы, есть, гасятся задолженности по заработным платам, что очень показательно для в целом Украины. И это такие крупные предприятия, судостроительные, как государственной формы собственности, так и частной формы собственности. Вот. В Николаевской области выполняется финансовый план, годовой на 104 процента в некоторых районах на 115 процентов и поверьте что это немаловажно вот завтра в городе николаеве будет открыт детский сад на 200 на более чем 200 деток с бюджета местного бюджета города николаева около 15 миллионов гривен это позитивно это необходимо делать и сегодня несмотря на экономические, политические сложности в Украине, сегодня есть у нас такой прогресс, ревок вот, в плане социального обеспечения. В то же время, вы знаете, что к первому сентябрю были отремонтированы все школы, хотя из бюджета в этом году не было выделено ни копейки. Сказывается ли эта ситуация в стране на экономических показателях, показателях нашего региона? Я уже ответил, что наш финансовый плат план и бюджет выполняется на 104%. Поэтому, конечно же, сказывается, конечно же, у нас меньше э, импорта, меньше экспорта стало, и эти показательные, показатели видны. Но в то же время я хочу сказать, ответственно, что э, в такой сложный период для Украины приходят и инвесторы, крупные инвесторы, и американские, и европейские инвесторы. Наши украинские инвесторы сегодня не боятся вклада в Николаевской области в Украину средства. Почему? Потому что видят перспективу и видят будущее в нашем государстве. В любом случае будет мир и будет стабильность в Украине. Я приведу пример крупных компаний, международных компаний, это и которая в этом году уже проектирует и приступила к строительству крупному терминалу, зерновому терминалу, который будет переваливать более трех миллионов тонн по год. Это и компания «Бунга» американская компания, которая сегодня строит в морском транспортном порту, строит объект довольно-таки крупный с большими инвестициями по перевалке зерновых и переработке масляничных культур. Вадим Иванович, готова ли область, наша область взять на себя больше полномочий в связи с административной реформой? Я уверен, что готова не только наша область, но и другие области. Децентрализация очень важна для регионов. Я думаю, что это даст больше прав, больше свободы местным, местным органам власти распоряжаться своим бюджетом. Ну, соответственно, необходимо принять ряд законов для того, чтобы было, местные бюджеты были гораздо больше и, соответственно, налоги оставались на местах. Я думаю, что за этим будущее и программа президента, соответственно, воплотится в жизнь децентрализация, за которую необходимо, которую необходимо воплотить, я думаю, что будущий парламент готов проголосовать будет за изменение конституции и за те законы, которые необходимы для полноценной работы. Соответственно, депутаты смогут э, управлять своим бюджетом, смогут распределять бюджет им виднее, э, как перенаправить средства для строительства детских садов или ремонта крыш э, или ремонта дорог, строительства мостов, э, нежели это будут распределять из Киева. Ну и, соответственно, э, исполкомы, которые смогут управлять также э, областью, районами, ну, это очень важно и это это даст, еще раз повторяю, больше ответственности местным депутатам и местным органам власти. Владимир Иванович, дальше говоря о децентрализации, достаточно ли налогов, которые остаются в нашем регионе, чтобы область могла сама себя обеспечивать? Или все же в будущем нам нужно рассчитывать на дотации из центра? Вы знаете, на сегодняшний день, конечно же, нам необходимы дотации, субвенции, субсидии, но я уверен, что при правильном подходе, при изменении к закону о налогов, налоговом обложении, о бюджете нам местных налогов вполне может хватить для того, чтобы мы могли обеспечить жизнедеятельность городов, сел и районов. Вот, и плюс область, областные налоги, которые также смогут быть перераспределены на те села, которым недостаточно будет их налогов. Я в принципе в этом уверен, но для этого необходимо, еще раз повторяю, чтобы депутаты Верховной Рады приняли ряд законопроектов. Насколько Николаевщина готова к проведению выборов 26 октября? Николаевская область готова к проведению на 100%, и мы сделаем все и обеспечим порядок на участках Николаевской области, избирательных комиссиях. Вот. Я думаю, что эти выборы будут одни из самых демократических выборов в Украине. И власть, местные органы власти сделали все для того, чтобы выборы прошли, для того, чтобы люди смогли проголосовать и на спецучастках. Вот, с 23 октября получают уже участковые комиссии, получают бюллетни, обеспечено полное финансирование всех участков и окружных комиссий, и участковых комиссий, техническое обеспечение как транспортом, так и материальное финансированием, финансовым обеспечением. Поэтому я думаю, что мы готовы. Сегодня, будет, сегодня проводили совещание в стенах УДА, в которых принимали участие силовики, что очень важно, потому что есть всегда волнение в некоторых округах, районах. Но ну, думаем, все минем и будет все спокойно. Давайте поговорим об отопительном сезоне, как он начался у нас на Николаевщине. Отопительный сезон уже у нас идет и Сегодня, я думаю, что уже многие жители города Николаева и области ощущают, будут ощущать тепло э, на его уже своих батареях. Город Южноукраинск отапливается с понедельника. Город Николаев вчера было подано тепло, но, естественно, для этого необходимо там еще один-два один, дня для того, чтобы все дома были отоплены. Я имею в виду это центральные теплоцентрали, от которых зависит 42% многоквартирных домов. Вот проблемы были изначально, но они решены, решены и с коммунальными с коммунальными учреждениями. Это больницы, это школы, дошкольные заведения, которые сегодня также в полном объеме отапливаются по области. Проблемы были с поставками угля как для населения, так и для коммунальных учреждений. Но сегодня эта проблема закрыта. До Нового года мы обеспечены углем на 100% три процента и это очень важно потому что вы знаете с, с, с военными действиями на востоке Украины к сожалению, мы не могли вывозить свой украинский уголь. И в связи с этим были трудности в проведении тендеров, потому что ценовая политика постоянно менялась, и, соответственно, мы не могли провести нормально тендера. Сегодня операторы готовы поставлять уголь для государственных коммунальных учреждений и для частного сектора. Вот. С операторами постоянно ведется работа, и я думаю, что э, с Нового года также у нас будут обеспечены все, все сектора. То, что мы будем обеспечены углем, это, конечно, не может не радовать, но были ли э, такие подстраховки и перестраховки, переходила ли наша область на альтернативные виды отопления? Да, конечно. Мы э, имеем несколько программ, как частных инвестиций, когда... Э, Компании инвестируют э, непосредственно э, в те или иные проекты э, дет, детские учебные заведения, дошкольные учебные заведения, школы, ФАПы, устанавливая котлы с альтернативным а -а твердым топливом. Вот. И, и, соответственно, это инвестиционные проекты за счет а, оптимизации расходов газа и твердого топлива. Они а, готовы сегодня устанавливать котлы и в области уже не один проект, который был открыт в этом году, плюс государство сегодня направило субвенции в размере 13,5 миллионов гривен на проекты по переобладнанию газовых котлов на твердое топливо. И у нас прошло перераспределение данных средств на... в Радевский район, там, где были проекты, и сегодня профинансировано около 6 миллионов гривен. Это город Вознесенск, город Николаев, город Первомайц, центральная районная больница. Сегодня получит около 2,2 миллиона гривен для того, чтобы перейти с газовых котлов, и с газового отопления на твердое топливо альтернативно. Вадим Иванович, какая сейчас осуществляется помощь нашим бойцам, которые сейчас находятся в зоне проведения то и, конечно же, их семьям? Каждую неделю волонтеры вместе с обл. администрацией выезжают в зону боевых действий. Это минимум две машины, которые везут все, необход... все необходимое для наших бойцов, начиная от продуктов питания, заканчивая медикаментами и спецсредствами, которые им необходимы для защиты нашей Родины. Вот. Конечно же, я уже говорил, что насколько наша армия была разворована, что сегодня недостаточно того, что делает волонтерское движение, и за что все равно им огромнейшее спасибо. Вот. Поэтому в лице государства необходима поддержка и необходимо большое финансирование для того, чтобы наши военные, наша армия была обеспечена. 100%. Но то, что делается волонтерами, это большой труд, это их время, их риск, потому что каждая поездка в зону боевых действий подвергается опасности их жизни. Вот. Наш 19-й тербатальон обеспечен продуктами питания, обеспечен бронежилетами, причем большое количество бронежилетов взяла на себя обла администрация вместе с районными администрациями и волонтеры, волонтеры Николаевского области. По 19-му тербатальону это героические ребята, которые сегодня находятся на передовой, защищают границы, защищают нашу родину, и поверьте, что ну, эти люди заслуживают большого уважения. Буквально недавно я общался с их близкими, об этом им говорил и говорил о том, что они в, в ближайшее время они будут произведена ротация, и эти ребята придут э, в Николаев. Кто пожелает остаться в рядах вооруженных сил, смогут э, остаться и быть добровольцами. в регулярні войска. Хто поживає бути демобілізованим, тут зі нас демобілізуватися. Водівано, я благодарю вас за те, що ви відповіли на всі мої випросили. Спасибо вам большое за ефір. Нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, що ви можете долучатися до нашої розмови. Це в соціальну мережу Facebook, на офіційну сторінку Миколаївської обласної державної адміністрації та ставте свої запитання у голові волдержадміністрації Вадиму Марікову. На все добре.